Буквально несколько минут назад стали известны трагические новости из мира шоу-бизнеса и культуры. Широкий общественный резонанс получило чрезвычайное событие, которое произошло несколько дней назад на Дальнем Востоке в Приморском крае, недалеко от поселка Шкотово. Известные публичные личности, среди которых были Дмитрий Сергеевич Песков, Татьяна Навка, Филипп Киркоров, Вика Цыганова и Константин Эрнст, заблудились во время экстремального отдыха в тайге. Путешественники не просто заблудились, а оказались в диком неизведанном месте, где они повстречали амурского тигра и медведя, в результате чего стали жертвами нападения хищников. К сожалению, во время чрезвычайной ситуации произошел летальный исход. Погибли близкие родственники Дмитрия Сергеевича Пескова и певицы Вики Цыгановой. Однако помимо этого произошла и еще одна трагедия. Бесследно в диком лесу пропала супруга Дмитрия Пескова, известная фигуристка и общественный деятель Татьяна Навка. В связи с экстремально чрезвычайной ситуацией на поиски супруги Дмитрия Пескова были направлены службы МЧС, в них участвовали местные жители, волонтеры, различная техника и вертолеты. Дмитрий Сергеевич Песков, буквально посидевший от трагического события, буквально разрывался на две части, занимался поисками жены и своей профессиональной деятельностью. На четвертый день поисков Татьяны Навки даже самые опытные местные жители и службы спасения вынесли трагический вердикт. Шансов на спасение Татьяны Навки больше нет. Данная местность Приморского края очень опасна в плане путешествий. Там часто обитают дикие животные. 2 дня назад сверкнул лучик надежды и появилась обнадеживающая новость. Местные жители сообщили, что в том же лесу, где пропала Татьяна Навка, обнаружена женщина, которая находится в бессознательном состоянии. Однако радость Дмитрия Сергеевича Пескова оказалась недолгой. Спасенной женщиной оказалась пенсионерка, жительница одной из местных деревень под названием Храмцы, Людмила Николаевна Оглынская. 60-летняя женщина также потерялась в этом лесу и 2 дня питалась клюквой. От голодания и от голода она потеряла сознание, однако была спасена службами спасения. На последний 5-й день поисков в Приморский край снова приехал Дмитрий Сергеевич Песков и вновь занялся поисками супруги. Сегодня рано утром в 7:00 по местному времени дежурный по части МЧС Сергей Николаев сообщил о неожиданном событии, которое произошло на 5-й день поисков. Навстречу к местным жителям и волонтерам, которые занимались поисками Татьяны Навки, из дикого леса выскочила истощенная собака породы немецкая овчарка. Собака вела себя крайне обеспокоенно и тревожно. Она постоянно скулила и звала куда-то вглубь леса спасателей. Местные жители определили, что данная собака породы немецкая овчарка по прозвищу Царь из близлежащей деревни. Она также пропала в лесу примерно 2 недели назад. Пойдя за собакой через несколько сот метров, местные жители и спасатели обнаружили у края глубокого болота истощенную женщину, которая лежала без сознания около края болота. К сожалению, супруга Дмитрия Пескова, Татьяна Навка, а это оказалась именно она, не подавала признаков жизни. В результате срочных реанимационных действий Татьяну Навку все-таки удалось привести в чувство, однако женщина по-прежнему находится в критическом состоянии. Более того, на данный момент супруга Дмитрия Сергеевича Пескова практически не может разговаривать и не помнит произошедших с ней событий. Все это может свидетельствовать о колоссальном психологическом и физическом шоке, которое перенесла известная фигуристка.
Последнее известие о состоянии здоровья Татьяны Напки, то, что супругу Дмитрия Пескова перевезли в одну из центральных больниц Приморского края. Сам Дмитрий Сергеевич Песков пока не делал никаких комментариев по поводу произошедшего события, однако достоверно известно, что пресс-секретарь на данный момент находится вместе с супругой. В эти дни в Москве проходят Дни памяти известного советского актера, заслуженного артиста России Валерия Хливинского, который хорошо известен широкому зрителю по роли в фильме «Большая перемена». Валерию Михайловичу Хливинскому мог бы исполниться в эти дни 81 год. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления сотрудникам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.